Ну, поехали. Прогрев пошел. Вот все ингредиенты. Пожелайте мне удачи. Так, вот Макар приехал, катался на роликах. Ну, что я могу сказать? На удивление, процесс идет очень хорошо, жара хватает. Плов готовится, бренди пьется. Я надеюсь, вы от бренди не откажетесь. Да. Но момент есть такой интересный. У меня эти баллоны были холодные. И когда они холодные, они дают маленькое давление газа. Их нужно нагреть дома, ну, просто в комнатной температуре, чтобы они постояли. И тогда они шуруют хорошо. Ну, пока все в порядке. Посмотрим, что будет дальше. Рис басмати. Этот рис продается у нас в Лидле. Обратите внимание на его структуру. Тоненький, длинненький. Ну, именно то, что нужно для плова. Б класс. Короче, эко-класс Б. Это вообще супер. Ух. Так, ну что, заключительная стадия. Промытый рис погружен в котелок. Крутой кипяток добавлен сверху. Толщина от края риса, верхней части риса до верхней части воды примерно 1 палец. Все. Теперь на средний огонек и закрываем. Потом изюмчик, чесночок. Ну вот, последние ингредиенты. Изюмчик с какими-то другими ягодками, с чесночком. Нужно добавить будет вот в этот прекрасный плов. Ой, да, такой огонечек. Слушайте, ну честно, я доволен. Печка выручает, все получается. На удивление жара хватает. Такой маленький огонек, а такая продуктивность. Отличный вариант. И сразу напоминает, сразу приходит в голову фраза Бражника. Те, кто был со мной, когда я падал, держитесь, мы взлетаем. Ну вот и все. Плов перемешан. Посмотрите, как... Ой, блин. Посмотрите, какой цвет риса. Приятный. Да. Все, на слабом огне поддерживается температура плова. Угу. Ну, что я хочу сказать. Значит, маленькая газовая печка — это не предел. Главное желание. У нас все получилось. Движемся дальше.